Всем привет! С вами сегодня Денис и мои друзья Тёма и Сеня. Чао. И мы сегодня будем делать вот такой вот камин. Да. Вот такие вот детали. И вот такие вот две больших и окошки. И ба-ба-ба-ба-ба. Ну, короче, все И сегодня мы... говняные. Начинаем делать. Так, сначала нам понадобится вот такая деталь. Потом две вот таких вот. Да, у нас, конечно, вот такие детали, конечно, не очень крепятся, вот. Так что придется постараться. Придется постараться их закрепить. Так, вот. Затем нам понадобится вот эта деталь. И мы ставим Ее вот сюда вот. Да. Потом нам понадобится вот такая вот одна. Ставим ее вот сюда. А по идее Диня же должен все показывать, а не Тёма. И берем две вот таких вот детали черных. Да. Тёма, ты не ставь, Диня должен. Да пусть. Ты же сам сказал, что это его канал. Да, вот. Вот такая, Ну, пока что вот такая получается. часть. Да не мешай. Наоборот, Тёма мешает, а не Диня. Теперь нам нужно взять вот такие, Вот такие вот окна. По-моему, один Тёма делает. Так. Ставим сюда вот такие окна. Только нужно развернуть. Да, потом берем Диня вот такие делает. детали. Диня делает. Да. Потом такие окна еще понадобятся. Ставим Да не видно. вот сюда. Так он должен делать, а не Тёма. Тёма, подожди. Канал, пусть он и делает, это же... И опять нам понадобятся вот такие детали. Покажи. Да, почему-то Сеня здесь вообще не причастствует. Может, он просто не хочет. Ага, потому что ты все делаешь. Так, вот у нас получается вот такая часть. Так, берем вот такую деталь. Закрепляем ее вот сюда. Вот, закрепил. Так, теперь берем еще одну такую деталь. Стоп. Потом берем еще одну вот такую деталь. Я честно, конечно, не очень помню, как его делать. Ну, хотя вроде бы. Потом вот берем вот такие детали. Нет, стоп. Вот так. Отойди, убери. Как это так сейчас? Так. Может, И вторую. так вот. Так, Теперь надо вот такую вставить сюда. да. Я сам Сначала поставлю вот это. Так. Потом закрепляем вот эти две детали вот сюда вот. Может быть, тут окажется еще лишние детали. Но можно их использовать для украшения как-нибудь. Так. Потом можно эту деталь... Эти детали для повышения. Так, и сейчас мы будем Тише вот делать этой. трубу. А нет, Да, нам одной детали не хватило. Так. Ну, можно
Ань. Теперь мы поставим вот эти вот сюда. Не сюда, не сюда. Вот так вот. На середину, чтобы смотрелись. Ты рукой своей закрываешься. И теперь мы... И все, камин готов. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Денис, Тёма и Сеня. Всем пока.